Всем привет! Хочу попробовать приготовить яичницу-глазунью вот в такой штучке. Видела много раз, но еще не пробовала. Сейчас посмотрим, что получится. Разбиваем яйцо. Так. Добавляем чайную ложку воды. И в микроволновку на 50 секунд 700 градусов. И вот что получилось. Одно яйцо немножко как бы взорвалось, получилось такое вареное, а второе вот как я хотела, пошел. Сейчас будем пробовать. О, прикольно, как я хотела. Всем приятного аппетита!